сказал самая антисоветская книга это как закалялась сталь конечно и слово коммунизм можно интерпретировать как хочешь если прищуришься на то что он с предикатом и гуманизм всякий бывает и в конце концов если а это ж когда они только станут такими, какими их призывает быть Роман Михайлович? Сегодняшнему предъявить разрушенное тело мне полное 30 лет. Да он скажет, да нахрена мне тут дух стальной. Сколько той жизни, я же ее уже на белую не переживу. А это вот как вроде как Черновик. Это действительно, наверное, одна из самых антисоветских, антикоммунистических, антигуманистических вещей. Ну, поскольку сам он и автор, то некому претензии предъявлять. Хотя с другой стороны, хотя с другой стороны, действительный гуманизм, вообще действительность, это не против, это за. Но поскольку дофига всякой поперек ложится, и его надо это все устранять, вот на это устранение, на эти мобилизационные режимы и типы развития, к сожалению, очень много уходит времени. И тогда ненормальная эпоха, тогда героическая эпоха. Но Героизм, мне приходилось говорить по другому поводу, это очень плохо. Это так же плохо, как возрождение. Возрождению всегда предшествует другая патология – вырождение. Надо научиться. Родился и помер своей смертью, а посредине жизнь. Надо научиться нормально жить, без надрева, без фанатизма. А если одни выкапывают своей некомпетентностью, подлостью, предательством окопы для других, а те вскакивают и грудной клеткой на пулемет, то есть появляют чудеса героизма, ну вот и приходится говорить, что это великая книга, «Как закалялась сталь». И когда-то я где-то года э, полтора работал со своим сыном и сказал, что вот как закалялась сталь, молодая гвардия, тихий дон и поэма. Тут он проснулся, так схомянулся и сказал, а вот стихов я не люблю. Представляете, вот насколько вы уже дикие. Парень 13 лет говорит, что дано слово поэма означает одно, что это столбиком. Потом вижу, по вечерам начал потихоньку. Что хочу сказать? Я хочу сказать, знаете, хорошо так вот бороться за чистоту, а ведь кому-то надо мести хоть квадратный дюйм на чисто. Поэтому я хочу, я-то все возглавляю, что такое периметры факультета. Ну так оно должно быть. Вот. То есть если все хорошо, то вся слава мне, если все плохо, то есть же персональные ответственные. Но вот наш комитет, он достаточно такой инвариантный, не меняется, меняются темы конференции, они готовятся, алгоритм есть, правда, навыки есть. Они в хорошем смысле на автомате делают. Но каждая конференция персонифицируется. Вот, скажем, там предыдущая была, там, Володя Косенко, следующая, а нет, следующая опять Володя Косенко предыдущий был Рома, вот, а вот это, Яна, обозначься, вот то иное создание, тоже, по-моему, четвертокурсница, садись, вот, это, вот, вот это все, вот еще одно иное дарование, все издания, их приятно вру...